Дорогие друзья, здравствуйте! Хочу показать вот такую сережку я сделала. Сережка скрипт называется. Ну, такая, кошачьи лапки. Вот по такой схемке. Одну сережку я уже выполнила. Хочу в дальнейшем сделать вам мастер-класс по этой сережке. И вот такой бисер будет у нас. Под D будет у нас белый глянцевый. Под S будет розовый такой тоже глянцевый. А будет у нас черный матовый. Б у нас будет В или Б. В, наверное. Будет серый глянцевый. И вот такая сережка у нас в итоге должна получиться. А ниточки мы будем использовать слон. Они японского качества. Из 6 нитей будет одна вот такая. Так что вот в следующем видео будет у нас мастер-класс. Подписываемся, ставим лайки и всем до новых встреч. Пока-пока, мои дорогие.